Всем привет! Каждый из нас играл в серию Outlast, прошел все дополнения и построил свой уникальный кирпичный завод. Так вот, пришло время готовить фундамент для нового. В скором времени выходит кооперативный The Outlast Trials. Мне удалось поиграть в закрытое бета-тестирование, и на этой основе я уже готов поделиться своими личными впечатлениями и рассказать подробнее про игру, показав вам геймплей. Поэтому усаживайтесь поудобнее. Будем окунаться в новые локации ужаса, только уже с друзьями. Погнали! Начнем, пожалуй, с моего личного мнения и впечатлений в общем. Параллельно подойдем к разбору геймплея. Говоря вкратце, это именно тот Outlast, который я хотел. Прекрасная графика, анимации, звуковое сопровождение и оптимизация. Даже при том, что это пока что только бета-тестирование. Игра выглядит как готовый продукт для продажи. Это я, если что, утрирую, есть еще что добавить и улучшить. Но в целом все очень даже круто. Закрытое бета-тестирование состоит из двух режимов. Первый — это некий одиночный туториал, с которого все и началось. Разработчики рассказали про управление, показали, как двигаться, что использовать и как организована механика в общем. Здесь все как в предыдущих играх и привычно Outlast, только теперь есть в разы больше предметов, что можно подобрать и применить на себе или на своем напарнике. Слишком много рассказывать про одиночный туториал, который проходится примерно за минут 40, я не буду, так как самое интересное и суть игры начинается уже в онлайне, где используется вся механика в действии с другими игроками. Да и я более чем уверен, вам очень интересно, как же выглядит этот самый кооп. Перед игрой в кооперативе вам дадут возможность создать личного персонажа. Создание персонажа не сильно гибкое, но есть достаточно вариантов, что могут понравиться конкретно вам. В первый момент, когда я загрузился в кооп режим, я попал в странную комнату. Думал, это все еще некая сюжетка или что-то вроде тутора. Но нет, это часть огромной лаборатории, что состоит из двух этажей, где, как и я, появляются другие игроки в своих камерах. В самой комнате делать пока что нечего, поэтому пойдемте изучать коридоры. На территории этого места есть достаточное количество пунктов, где написано «закрыто». Скорее всего, эти места в будущем будут доступны. Это магазины, в которых можно покупать, как я понял, гаджеты и, возможно, улучшения за валюту, которую вы будете получать после прохождения каждой игры с людьми. Всего на данный момент в игре присутствует 4 гаджета, в большей степени для стана противника. Первый гаджет — это обычная шоковая граната. Второй — X-Ray для того, чтобы просматривать силуэты врагов сквозь стены. Третий — мина-вспышка, тоже оглушает врага, но рассеивая дым вокруг. И последний гаджет работает как аптечка, что восстанавливает здоровье, но распространяется на других игроков тоже. Раз я упомянул улучшения, то стоит о них тоже рассказать. Нажатием на клавишу Tab мы можем вызвать окно лобби, где увидим себя и других игроков, что состоят в вашей команде. С левой стороны интерфейса вы можете выбрать миссию, которую хотите пройти. На данный момент в бете присутствует лишь одна миссия, главной задачей которой нужно убить стукача, доставив его в нужную камеру. На вашем пути будет много загадок в виде поиска ключей, перезапуска генераторов и неоднократные побеги от большого Бибы и Бобы вместе взятых. Да, новый огромный монстр Бугай, что охотится за вами. Кроме него, на данный момент мне удалось повстречать также главного, так сказать, босса этой миссии, полицейского, что бьет востоком. Вот он действительно опасен. Он также может передвигаться по всей локации, где вы будете выполнять задания, и появляться тогда, когда вы этого не ожидаете. Касательно внезапности, также есть специальный вид монстра в виде вашего друга, который пугает. И не зря я сделал акцент на вашего друга. Этот монстр превращается в кого-то из вашей команды и внезапно выпрыгивает из-за угла, когда вы даже об этом не подозреваете, для того, чтобы или нанести вам урон, или испугать. Во время выбора миссии вы можете также установить уровень сложности прохождения. Даже на легком уровне сложности придется попотеть, и не так уж и просто, особенно новичку. После нескольких прохождений я привык и стало проще, но не до такой степени, чтобы уйти в фарм монет на одной миссии. Каждый раз миссия строится заново, то есть расположение предметов и локация ключевого объекта рандомная. Кстати, забыл сказать, что открыть это меню также можно, нажав на специальный экран посередине базы всех подопытных. Возвращаясь к миссиям, в будущем будут доступны также и 4 других. Вы сейчас видите их на экране. Кроме вкладки с выбором задания и его сложности, есть еще несколько. Вкладка «Улики» хранит в себе все собранные вами документы и улики на той или иной локации. За время игры мне удалось найти одну, почти что в конце миссии. Когда будете играть, обязательно тщательно все исследуйте. Хотя это будет сложно, когда за вами идет погоня и скримеры. Эти документы и улики являются неким повествованием сюжета. Каждый отвечает за определенную часть или главу. Здесь нужно быть очень внимательным при их поиске, так как их действительно сложно найти. А как вы видите, их очень много. Следующая вкладка — это статистика. Грубо говоря, статистика вашего игрока. Сколько крови было пролито за все время игры в Outlast Trials, сколько заряда во время использования очков ночного зрения вы потребовали в киловаттах. А последняя иконка для меня немного осталась загадкой. Это явно что-то связанное с геймплеем после смерти вашего персонажа во время прохождения миссии. Или же во время того, когда монстр сделал вам нокдаун. Может и вовсе сбежать на волоске от смерти. В общем, не судите строго, я не понял этого пункта. Это
Это касается также и нижней панели Freedom Register, реестр свободы. В первый столбик должно быть вписано идентификатор подопытного, во второй достигнутый уровень, третий дата достижения, в четвертой что-то связанное с судом или судебным разбирательством, и в последней, скорее всего, причина. Как я понял, в этой таблице вкладки досье будет вписано данные наших персонажей, что мы создавали, или что-то вроде этого. В общем, пока что я не увидел ничего из того, что могло бы подсказать мне значение этой таблички. Справа от всего этого можно посмотреть на все бейджики, что мы получили за все время игры. Данные нашивки выдаются в виде ачивок за выполнение той или иной задачи. Они также отображаются в лобби с другими игроками. Что ж, и последняя вкладка снаряжение, где мы можем экипировать нашего персонажа и прокачать его. В первой строчке Rig and Models мы как раз можем поставить гаджеты из тех, о которых я вам уже рассказывал. Все эти гаджеты также являются экспериментальными и многократно используемыми инструментами. После использования гаджета нужно ждать его восстановления во время игры. Каждому гаджету можно также добавлять дополнительные модули, которые, возможно, будут или открываться, или их нужно будет покупать как раз таки в том магазине, который я уже также показал. Следующие две строчки, к которым пока что доступ закрыт, это нейромедикаменты и стимулирующие препараты. Все это помогает во время геймплея и дает преимущество. Такс, касательно улучшений и интерфейса, я думаю, теперь понятно. Пока что подробностей нет, не странно, так как это бета. Но сейчас я расскажу про сам геймплей на примере единственной миссии, что доступна. Как только команда из 4 игроков будет собрана, на экране выходит оповещение с таймером. За отведенное время вам нужно войти в специальные капсулы, что проведут вас в некий вагон, который доставит вас на миссию. В момент, когда вся команда будет находиться в вагоне, нужно, чтобы все игроки подтвердили свою готовность, присев на кресло. Каждый раз опускается экран, на котором покажут небольшую, так сказать, предысторию или введение в миссию. Как только вы выходите с шаттла вагона, сразу же начинается выполнение миссии. Суть миссий, что сейчас на экране, я уже рассказал ранее в этом ролике, поэтому про это говорить не будем. Просто тащим стукача по рельсам, по чекпоинтам, параллельно находя ключи от дверей, чтобы перейти на другой чекпоинт, и во время этого за нами охотятся монстры и пугает атмосфера. К примеру, происходит паранормальная активность и все в таком роде. Во время выполнения задания вы можете отыскать такие предметы как лекарства в виде бутылок, что есть разных видов, маленькие и большие. Зачастую они восстанавливают 1 единицу здоровья. Отмычки. Они нужны для того, чтобы вскрывать замкнутые аптечки, сундуки и прочее, в чем хранится полезный лут. Система взлома здесь работает по времени. Нужно успеть попасть в определенный отмеченный сектор за короткое время. Каждый раз, когда вы не попадаете в нужную зону, с замка будут выпускать яд. Я считаю, что яд — это просто самая бесячая штука в этой игре. Он активирует дикие галюны, от которых можно избавиться, найдя специальное лекарство, что повышает рассудок. Если не найти, вы будете все время ходить с мощными скримерами, расширением экрана, искривлением голосового чата вашей команды и многим другим. Это сильно мешает прохождению, поэтому с этим стоит быть осторожным. На колесико мыши вы можете отмечать предметы, а также, удерживая его, говорить разные фразы и команды своим напарникам. Также из вещей можно найти адреналин, специальный шприц, что восстанавливает напарника, которого убили полностью, кирпичи и обычные бутылки, что можно бросать и отвлекать внимание монстра. На всей территории помимо врагов есть ловушки. Они установлены также рандомно. От мин до штыков, что вылетают у вас, когда вы открываете ту или иную дверь. Еще раз предупреждаю и делаю некий гайд, что в этой игре нужно быть очень аккуратным и внимательным, особенно на высоких уровнях сложности. Двери можно выбивать, открывать медленно и замыкать на замки самостоятельно. Главное, не закрывайте двери перед своими друзьями, которые будут бежать за вами, а то по шапке прилетит. Касательно очков ночного видения, заряд тратится достаточно быстро, так как именно в этой локации темных мест много. Так называемые батареи для заряда ваших очков можно также находить в разных сундуках и просто на любом открытом месте. Эти батареи, как я понял, есть двух видов: маленький заряд и большой. Касательно предметов для задания тоже хочу сказать, так как это важно. Во время поиска ключей нужно быть осторожным и держать при себе хилки, так как в каждом полицейском, которого вы будете обыскивать, может выпасть не ключ, а устройство, что ударит вас током, и снимает оно зачастую по 3-2 единицы здоровья. А если говорить про генераторы, которые нужно будет заводить, то здесь механика достаточно простая. У каждого генератора с двух сторон есть щитки. В каждом щитке нужно, чтобы все переключатели загорелись зеленым. Можно нажимать на все, но следите за лампочками посередине. Они отображают так называемые попытки. Один из переключателей активирует сразу один другой, и его, я считаю, нужно найти в первую очередь. Так у вас остается больше ходов на остальные. В общем, на практике на этой карте вы поймете, ничего сложного нету. Единственное, что на фоне за вами бегает. В принципе, я считаю, что это самые важные особенности геймплея нового Outlast'а, ну, судя по бете. Вся остальная основная механика в виде пряток, открытия дверей и прочего, что связано с коопом, для вас уже известно. Просто в этой части возможностей и мест взаимодействия больше. Прячьтесь в багажнике, в шкафу, под столом и многих других местах. Плюс при этом вы можете подсаживать напарников,
поднимать их и в общем взаимодействовать с ними для победы в той или иной миссии. Подходя ближе к концу ролика, опять же хочу вернуться на базу. Разработчики также решили добавить небольшую веселую механику армрестлинга. Два стола стоят не просто так. Каждый, кто хочет, может сесть и отточить навык попадания и прокачать реакцию. Это весьма весело и залипательно. Что ж, ребят, подводя итоги сегодняшнего обзора, я считаю, что это будет одна из тех игр, которая просто должна быть в вашей библиотеке. Наиграв достаточное количество часов в новый Outlast Trials, я испытал офигенные эмоции. Игра в кооперативе выполнена отлично. От каждого из вас зависит, продвинетесь ли вы дальше или нет. А задумка разработчиков касательно новой части, я считаю, просто великолепная. Если даже сырая бета принесла такое удовольствие, можно представить, что мы испытаем на релизе игры. Что ж, друзья, на этом видео подходит к концу. Ждем новых новостей и продолжаем следить за новинками игровой индустрии вместе. Подпишитесь на канал, это огромная мотивация для меня делать видео чаще. А также не забудьте поставить лайк под этот ролик. Всем огромное спасибо за просмотр. Все важные ссылки вы можете найти в описании. До встречи, друзья. Бай-бай.